Итак, готов еще один объект. Подключил готовый камин, сделал изоляцию. Подключил второй этаж для отопления воздушного. Сделал из гипсокартона полки. Здесь будет дровник, стеклянные полки, подсветка еще помимо этого всего. Здесь будет устанавливаться еще столешница, гранитная полка. Ну и так вот такая коробка для красоты. Плюс установил решетку для теплого воздуха, чтобы приходил в помещение.